ты видишь то, что лежит в кровати, то, что теперь я никогда не буду кататься. Также, ну, не только кататься, ну, вообще, я сразу представил, просто я как буду жить в быту. То не знаем, что будет завтра, судя по тому, что произошло со мной. Не только со мной, со многими людьми происходит. Да. Не то, что ты ждешь, не то, что ты планируешь. Поэтому нужно жить сегодняшним днем. Конечно, планы нужно строить, и я строю планы. Я надеюсь, что все-таки, конечно, я выйду на лед.